Здорово! Сегодня мы хотим спеть милую песенку про Новый год. Да, Новый год давно прошел, на дворе уже февраль. Но эта песня была написана еще в декабре, и мы очень хотим ее озвучить. Сначала хотели подождать до следующего декабря, но... Но нахрен столько ждать! С Новым годом тебя! Снова будни и дела! Дед Мороз не настоящий, а Снегурка мертва! Галстук Мэн напиздел, кошелек опустел, оливье уже испорчен, майонез заплесневел. Самое время топиться в сугробе, как прежде не будет, а лучше тем более ты сходишь с ума. Это тонкий процесс, его ускорит хронический стресс. Ты что-то так ждал, а оно не случилось, и старуха с косой за тобой не явилась. Так что ты продолжаешь встречать Новый год и надеюсь, что будет про себя победить. С Новым годом тебя! Снова каждый день херня, снова выросли цены и подрос ЖКХ. Галстук мэмы опять в твоей жизни будут играть. Ты царинка в этом мире, и ты должен страдать. Ну, взломал, безответно влюблен, собака сгрызла кредит на iPhone. Просто позвонилась не с Алиэкспресса, твой код заработал на Лепс. Мама требует внуков, а опять друзья продолжают жестоко бухать. На работе сократили, все вокруг запретили, в лифте насрали, убраться забыли. Наступил Новый год и прибавил забот. Дед Мороз не настоящий и тебя не спасет. И депрессии вдруг замкнулся серый круг. О, антидепрессанты по рецепту лишь.